Всем привет! Сейчас будем делать салат, летний салат вот с таким вот соленым сыром. Сначала вот этот соленый сыр туда добавляем, вот это все бросаем туда. Вот так вот в кастрюльку. Берем томаты, они же помидоры. Не знаю, кому как больше нравится, тот так и называет. Томаты, помидоры. Мне больше нравится называть всегда по-разному. Напишите в комментариях, как вы называете. Томаты или помидоры. Ну, потом разрезаем помидорки на кусочки. Самое главное, чтобы был острый нож. Если острый нож, то он режет хорошо. Этот не очень острый. Что острым ножом можно вот так вот резать. Помидорки высыпаем в наш соленый сыр. Сыр и творог. Теперь разрезаем огурец. Чем быстрее, тот и разрезан. Пересыпаем тоже наш салат. Теперь чистим лук. Споласкиваем и разрезаем. Добавляем все это в салат. Берем сметану. Берем сметану, большая кружка. Очень хорошая и вкусная сметана. Всем рекомендую. Добавляем. Ну, сыр у нас соленый, поэтому соль пока особо не добавляем, там уже дальше по вкусу, чтобы не пересолить. Это что сыр, что сметана, из одного молока все сделано. И все это дело перемешиваем. Ну вот, наш салат готов. Спасибо вам за просмотр. Палец вверх, подписка. Пока-пока.